Всем привет! И вы смотрите Baby Girl Данель. Я сейчас буду играть в Roblox. Ой, блин, шутка. Короче говоря, ремонт. Я хотела пойти к себе домой. Зашла к себе домой. Заходила к себе домой, открывала дверь. И зашла к себе домой. Я закрыла свой дом. И хотела я у себя сделать ремонт. Так, что бы мне сделать? Так, хотела я в зале ставить кровать, но нет. Я хотела взять зеркальца перед входом. Перенесла. Поставила вот сюда. Смотри. И хотела взять такой шкафчик. Первый я сделала. Потом я делаю еще один. Второй делаю я. Второй слой. И это не будет самый последний. Так. Еще. Так. Туалет. Так, туалет я не делала. Так. Идемте в детскую комнату. Так. Ищем детскую комнату. Вот она, моя детская комната. Положим еще детские кроватки. Положила я мальчиковское, чтобы спать. Еще сейчас найду девчачью кроватку. Что за звук? Боже, питомец, он меня тут напугал. Так, нужно какие-то веселые. Хотела посмотреть по окну. У меня довольно очень много денег. Какие-то веселые. Хотела взять. Особо самые веселые вот эти. 150. Так. Теперь меняем. Вау, какие красивые. И я хотела еще шкафчик. Они будут смотреть. Вот это. Хотела я сюда подставить диванчик. А где он стоял, я не понимала. Вон он. Тут. И пошла я посмотреть в коридоре. Хотела я положить статую. Так, берем камеру. Так, оборачиваю камеру. Оборачиваем. Нормально. Так, где наша там статуя? Нормально статуя. Я не хочу поспать. Комнате нормально. Спала. Встала. И начала делать дальше ремонт. Хотела. И я искала. Может быть. Мне поставить вместо такого. Вот это. Точняк, точно. Нужно это забыла. Подходит как раз. И нужно ставить два таких трона. Так, пойдемте в зал отдела. Так,
покупаем розовый. Все. Покупаем, готово. 781. Так. Теперь ставим второй трон. Готов второй трон. Так, вот сюда. Готово получилось. И мы поставим. Перед заходом можно еще поставить книжку. Пусть у меня будет 2 стоять. И положим книгу. Так, идем. Все. Так, перед входом. Так, идемте в игровую. Тут уже очень много какого-то перебор игровой. Так, слишком много перебор. Быстро все мы должны убрать. Так. Вообще дискотека уже. Уберем танцевальное поле. Че им будет скучно смотреть на это? Уберем вот это. И вот это может. Да. Смотрим. Что у нас? Давайте еще купим. Ну, посмотрим, что нам будет понадобиться. Так, смотрим. Вау! Мне кажется, нет обновления. Мне все равно нравится старое. Что вы подумали, видео? Так, посмотрим вот здесь. Здесь вот здесь. Тут еще есть. Так, что хотела. Это не здесь. Здесь. Так, довольно-таки дороговато стоит. Еще мой друг дарил розовый. Я поставила уже в другом месте. Так, поберем камеру. Так. Какой огроменный! Чего себе! Так. И уже ставим, где будут наши детки сидеть. Коверчик нужно еще купить. Точно. Точнее, нужно уже ковер купить. Так, ищем вот этот что-то маленький. Вот этот такой большой купим. И вот 2. Почти все свои деньги. 91 денег. Все деньги потратила я. Так. Так, вот так обернем. Вот так. Так, подальше. И вот так. Все. И вот так. Так, соединяем. Все, кажется, нормально. Все. Вдвоем. Прости, мальчик, тебе не могу. Так. Теперь стул. Нормальненько. И теперь что мы ставим? Вот это. Знаете, оно, знаете, очень дешево стоит. 40. Вот здесь или в другом месте, конечно. Кажется, вот здесь. Так. Да, вот это. Оно еще дешевое. За 40 денег игровых. Еще и за 80 робоксов, что-то уже не помню. Что это за 80 рублей? Так, ставим вот сюда. Берем тут стул. Так, короче, так у меня получается. Так, ищем.
Так, вот давайте... О, это крутяк. Давайте еще вот сюда посередине. Ну, вот здесь. Давайте купим... Сколько это стоит? Кажется, 200 робок. Ой, робокс. Денег. 200, да. Ой, кто это? Кто это? Привет. Ладно, сейчас мы ей напишем. Хай, подружка. Ко мне пришла в гости подружка. Привет. Она еще у себя кое-что поменяла, да? А, да, она себя поменяла. Так. Давайте. Что мне в комнате? Так, можно тут покомментировать видео, конечно. Тут можно посмотреть телевизор. Еще там. Почему убийца, что на меня смотрел? Мы подругу стараем. Я хочу так, чтобы подруга со мной села. Ладно, где там моя подружка? Вот и здесь стоишь. Давай танцевать. За такой музычкой. Так, сейчас напишу. Повторяю. Почему? Ну, не знаю, кажется, русский. Да? Повторяю. Знаешь, русский? Яна сейчас опять напишет. Ой. А почему ты пишешь ой? Ладно. Выбегай уже из этой комнаты. Тебе уже не скучно в игровой? Ну, наконец-то ты уже вышел. Это? А подруга? А смотри, про нянька это. Нравится тебе мой дом? Куда ты пошла? Я за ней бегом. Ой, слишком громко. Ты не видели мою подругу? Нет! Ну и ладно, если вам понравилось это видео, конечно, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока! Всем! Всем привет! Вы смотрите Бабигю Данель. Я сейчас буду играть в Roblox. Fashion Frenchie. Так, меня почему-то не впустили. Мы можем кем-то... О, да. Как прийти? Help. Это... Всем привет! Посмотреть людей. Вот, я скачу. Видите, я скачу. Я скачу.
Так весело скакать. О, да, я сберу вместе Китос. Китос. О, смотрите. Видите меня? О, тут что играет? Любик с ней девушка. А, да, она здесь. Ну хорошо, что ей показали. Смотрите. Согласилась. Боже, какой раз. И так рада, что согласилась, что у меня больше нет робоксных девочек. Ну моя подружка. Посмотрите, я прыгаю. Смотрите, какая зубастая. Сейчас. Видите, какая зубастая? Кит осп. Сейчас тебе напишу. Получай ты от меня бай. Бай. Почему не пишется бай? Все. Написала бай. Сейчас держите, мальчики, девки. Я, конечно, буду за свою подругу 5 звезд голосовать, да. 5 звездочек. Так. Добро пожаловать в Францию. Конечно, я не узнала, меня не телепортнули вообще. Так, тут еще обновление. Ой, какая она голая. Такая голая. И 0 звезд. Потому не буду я оценивать, которые голые. О боже, вообще. Так. Ты еще не моя подружка? О боже, она вышла. Чувак, ты что? Что, он так уходил из края там где-то, я уже не помню. Вот, камера крутенькая. Люблю так шмякать. Ты 3 звезд. Так, смотрим. О, мне вообще не нравится одна звезда. Не. Вау, не убежит, что. О, что? Она что, VIP? Кажется, она VIP, да. Ага. 2 звезды уже, 2 звезды. Так. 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 Это девочка-русалка. Ладно, я одну, прости, тебе не успела. Так, одну поставила. Так, у нас результаты. А ты... Молодец, вот эта девочка. А вот эту вообще на нее не голосовала. Ха-ха-ха-ха, нравится вместе. Ха-ха-ха-ха-ха. А на самом последнем месте и 3 звезды. Ничего себе. Так. Ждем. Почему у меня закрыли? Ладно, ладненько. Итак, тема из океана. Мы, конечно, одеваем шляпу. Как раз подходит, что это загорелое. Так, шляпку.
Берем корону, но нам не понадобится. Да убирай. Корона! Ты что? Или мне делать ресет? Все, наконец. Так. Да боже, почему все для меня беру корону? Или опять ничего-то не то. Боже. Ня-ня-ня-ня. Так, нажимать это уже надоело. Боже, да что такое? Шляпу берем. Короче, просто какие-то волосы. Они подходят как раз таким. О, нормально, белое. Ну, чуть белее. Вау! Они как раз сочетаются с этой темой. Так, может, какие-то закрытые глаза. Ну или такие веселые. О, вот это подходит. Ой, почему-то не оно. Вау. Вау, как мило. Так мило даже. Так, быстро бегом за очками выбирать. Так, вот эти очки. Так, волосы. Да нет, никакие волосы не надо. Так, бегом за одеждой. И какую-то кофточку. Ну, не надо кофту, да. О, вот это прям мне очень больше всех нравится. Посмотрите, как сочетать с этим. О боже, ко мне очень нравится мой вид. Я думаю, что первое место. Точно, будет там спасательный круг, точно. Конечно, я ничего не успею взять больше. Пожалуйста. Спасательного круга нету, быстро берем мороженое. Или коктейль, боже. Сейчас кажется, не успею, да? Да, я не успею. Давайте попробуем. 7, 6, 5, 4, 3, бла-бла.